Сегодня у нас Страстная пятница перед Рождеством. Да, красивое небо, 10 апреля. Сегодня у нас 11 апреля. Все люди в этот день красят яйца, пекут. Ну, я обычно пеку паски ночью. Ну и потом ходят в храм освещать. Сегодня уже в храм сходили. Ну, очень быстро там батюшка это, наверное, на Красной Горке дом. Угу. Такое интересное прям облако.
Хороший вид отсюда открывается. Это Челноковский массив. Да, солнце вышло. Сейчас хорошо будет видно. Это кирпичный завод. Это новостройка. Белый бассейн. Там строят за Приморском дома новые, какой-то абсолютно новый микрорайон. Военного санатория высотки. Ну и храм. Казанский собор. Зелень красивая сегодня. Это виднеется улица Панова. Ну тут у людей коттеджи, дачи. Дачный кооператив, наверное, здесь есть какой-то. Дорога на Орджоникидзе. Прям грозовые тучи идет.
Видно Лысую гору. Такой тут овраг интересный. Эффектно, эффектно.